вот, друзья мои, за спиной переход границы. То есть проверили, да, это единственная граница была, не считая Белоруссии, Литвы, где у меня на границе проверили паспорт. Проверили, взял паспорт, унес, проверил, говорит, все окей, можете идти дальше. То есть даже парень переходил какой-то, у него рюкзак проверили, но у меня что, видно, что путешественник, стопщик, с пенкой, блядь, там видно, что там скарба в рюкзаке. Смысла нету проверять. Поэтому я во Франции, друзья. Все, иду дальше. А все-таки надо потихоньку как-то переодеваться, блядь, жарко стоит. Ну вот, на душе еще радостнее стало. Кофе попил, в кипятке не отказали, но с кофе пока не знаю. Пока пью свое, еще не спрашивал. Сигаретку спросил, пока не отказали. Пока у меня вечно такое, в новую страну заходишь и начинаешь путаться. Спасибо. Вроде, если память не изменяет, извините по-французски, пардон. А я иногда вставляю, ну, все-таки около недели вы стали и пробовали. Привык на итальянском отчасти отвечать. Поэтому как бы и здесь пролетают. Ну ничего, день-два, ведь привыкнешь. Надо только услышать, как по-французски звучит. Жара, ребята, градусов под 20, наверное. Блядь, не в моготу, я говорю, мне, блядь, на улице-то раздеваться неохота. Ну, то есть, буду-то на улице раздеваться, но это... где-нибудь в укромном месте. Сейчас иду опять в торговый центр. Я уже о ботинках не думаю. Я уже думаю, кроссовки, что ли, все-таки надо было купить. Кстати, все в основном на пешеходном переходе. Только подошел, люди останавливаются, пропускают. Ну, у нас, в принципе, также стали повнимательнее. Я говорю, жара. Я не думал, что так жарко будет. Вот вроде позавчера еще, да не позавчера, а вчера еще утром в Кунео мерз, блядь. Ну, не, соврал. Вчера в Кунео солнышко выглянуло, тепло было. А вот позавчера-то подмерзал. Но я не думал, что сюда спущусь, вон корабли под тентом стоят. Я не думал, что спущусь к морю, блядь, и будет, блядь, интересно, какая вода в море, блядь. Искупнуться, что ли, блядь. Русские холодов не боятся, блядь. Ну, людей пока не видел, моржей, чтобы кто-то купался.